обязательно посадите ирис. Вас очарует его прекрасное цветение. Ирис карликовый Blue Magic. Цветок обладает приятным нежным ароматом, а цветение начинается в конце мая и длится 2-3 недели. А на нижних лепестках присутствует яркое желтое пятнышко. Сажать ирис можно весной, летом и осенью. Морозоустойчивость до минус 30 градусов, имеет хороший иммунитет к вредителям и заболеваниям.